комплекте идет шнур зарядки. Что это такое? Поломка. Ну хорошо, проверим. Не работает. USB для зарядки. Пошла зарядка. Что, надо подождать, наверное, пока подзарядится. Ну, давайте подождем.
No, зарядки. Подключаем к повербанку аккумулятор от мобильного телефона. Батарея good. Теперь вот этот провод сюда припаиваем. Из двух аккумуляторов один аккумулятор рабочий. Вот он один только подсоединен к повербанку, к плате. Вот сейчас включим зарядку. Пошла зарядка, работает. Будет служить с одним аккумулятором. Осталось поставить одну вот эту крышечку. Крепеж у нее вот такой. С одной стороны под маленькие шурупчики, с другой стороны под защелки, под пластик. Сейчас подберу какую-нибудь прокладочку, чтобы панель вот так вот солнечная не двигалась. Закреплю, закручу и будем проверять работу. Осталось подвести итоги. Зарядка пошла. Включаем. Заработал. Пошла зарядка не на телефон. Второе гнездо тоже работает. Если дважды нажать кнопочкой, загорается фонарик. При одном нажатии выключается. Вот так вот слегка оторвали. Пошла зарядка на аккумулятор от солнечной панели.
заряжается. Ну что показать? Размеры. Восемь сантиметров, 13 сантиметров, толщиной 17 миллиметров. Все. Более подробную информацию, как будет работать на одном аккумуляторе, я оставлю под видео. На этом прощаюсь. Кому видео помогло, ставьте лайки, подписывайтесь. Всем до свидания.